Африка, ты начала воровать чужих котов. Это никуда не годится. Коты, куда вы пошли? Там же Африка. Что, вас устраивает эта няня? Уже все, кто где попало. Марсель, иди поиграйся. Марсель. Тинь-тинь, не хочу приставать там. Шекель больше негде пить, конечно. Там на кухне есть вода, Шекель. Ты уверен, что Меткин хочет, чтобы ты у него... О, все, Терри вывалился, Африка вывалилась со своими котами. Что они не против своей новой мамы. Шекель, Шекель, иди посмотри, там Африка у тебя все уже поворовала, пока ты лазишь, где попала. Как дела? Хорошо. Алло, говорю. Я по телефону не разговариваю, Мюнхен. Почему-то Марселя не заинтересовали. Котята, щенята не гуляют с ними. Совсем уже старенький стал, что ли? Хочет к лисам подойти или хочет их норку занять, в которую он еще с трудом лазит. Марсель. Вот Африка рухает, котят как. Плохо сягает лицо. Эта игрушка болтается кое-как. Скулит, скулит. Не хочет котята с ней лежать, она расстраивается, да. Котята хотят играться, ты их спать затаскиваешь. Нету ни мамы, скажи. Где-то все лазят. Африка, ну они не хотят идти спать. Что ты их все ходишь, ложишь? Африка. Посмотри, сейчас день, они играются, только покушали. Куда ты их спать ложишь? Котята под раздачу. Ты же аккуратно бери за голову. Голова большая, уже выпадают со рта. Все. Ой, все, один попался, сейчас сиську даст. У нас сиську все дают. И Африка. И Шер. Шер, иди сюда. Тоже. Шер, иди сюда. Котят твои таскают. Шер. И все равно. И шкрябый диван. Шер. А
один играется, один все-таки спит с Африкой. Уже куда деться? Африка хочет. Марсель, иди сюда, что там за мной? Марселька, иди сюда. Иди, будем с котятами играться. Марсель не хочет. Сами будем играться. Звезда экрана. Вон там Шекин младший выползает. Ай-яй-яй, Африка, как тебе не стыдно? Ну это она рычит, чтобы та вторая не выходила гулять. Его устроило, что она не смирилась. Шекин младший, иди погуляй. Пусть Африка сама спит, такая умная. Да. Красивая, красивая Люция у нас. Вот такая морда счастливая. Снимается, улыбается. Вот так. Котят любит тоже, да? Любишь котят? Говори, любишь котят? Ну, говори, что да. Положи на место, Африка. Все, придется котенку спать.